Результаты мониторинга організації медичного обслуговування коммунальными закладами міста Краматорская. Я вам хочу представить Сергея Коваленко. Он Добрый представляет громадскую организацию Агенція демократичного розвитку Донбасса. Они реализовали проект, закончили. Немножко еще поработали, нет, еще не закончили. Еще в процессе заканчивается проект именно по мониторингу расходование бюджетных средств. в сфере медицинского обслуживания в городе Краматорск, у них еще там Славянск будет, они будут по Славянску другим городам дополнять, но в частности они делали мониторинг и в городе Краматорске. Поэтому вот вам программки, план. Давайте договоримся, как мы выстроим сегодня нашу спилпрацию с вами. Так, тебе не надо. Чтобы у нас ну, плодотворный Держите, если есть. Держите. Не надо, не надо. Не надо. Вы экономный. Есть, да. есть, да? Значит, смотрите, сначала Сережа доложит вам результаты своего мониторинга. Значит, я чуть-чуть дополню, потому что у нас так получилось, что я в начале 2015 года делала сама мониторинг. Они продолжили, что-то добрали. В конце 2015 года. Потом, значит, вторым вопросом. Вместе мы уже в процессе, в режиме дискуссии вызначим проблемы в медичной э, галузе нашей коммунальной. Речь идет только о коммунальной. Значит, третьим вопросом. Э, исследуем какие причины. Ну, я там чуть-чуть, смотрите, в плане накидала, но на, на свой взгляд. То есть выявим все причины. И нам обязательно надо выработать наши рекомендации, которые мы понесем. Следующим шагом мы будем... Вместе с вами мы с организацией требовать проведения громадских слуханий, чтобы у нас уже были готовые рекомендации на те громадские слухания. И чтобы мы уже знали, что с кого нам спрашивают. Потому что на те громадские слухания мы в обязательном порядке пригласим ответственных посадовых оси и э, начальника городздраводела и заведующих учреждений. То есть в процессе, какие проблемы, все, вот это наша задача, наработать. Поняли, да? Поехали. Сережа, слово. Добрый день, еще раз представлюсь. Меня зовут Сергей Коваленко. Ну, я немножечко поправлю Светлану. Мне не понравилось выражение «те громадские слухания», «те» — это обычно, которые проходят без нас. А нами инициируемы следующие громадские слухания, да, куда, как Светлана сказала, пригласим уже всех, кому хотим что-то предложить или с кого хотим что-то спросить. Это первое. Но прежде всего, перед тем, как приступить к мониторингу, хотел бы поблагодарить вас за то, что пришли и сказать, вот, в принципе, не сказать, а показать список учреждений медицинских города Краматорска, какие мы мониторили, наша общественная организация. Очень уже так удивительный факт только что, ну, Выявили не мы, а Светлана выявила вчера ночью, что когда мы обменялись презентациями, что циферки у нас, хотя официальные ответы у нас и у Светланы у нас у нас различаются. Вот такая вот интересная ситуация. Наши сроки, большинство ответов на наши запросы были поданы с 10, ой, с 1 по 10, 12 декабря. То есть это конец уже был года. Я думаю, что... Еще новогодних праздников не должно было наступать и цифры должны были быть реальными и как бы наиболее точно подчеркивать всю статистику за год. но как казалось, не получилось, что получилось цифры у нас разные. Вот, ну, в принципе, это параллельно медичных закладов, это первое, то, что я вам показать. То покажу. есть, чтобы вы знали, в городе Краматорске у нас 8 коммунальных медичных закладов. Это... это поликлиники две. Сейчас, Светлана, можно я Гриф. буду просить вас, потому что я чуть-чуть... А, горло можно сегодня вас? мероприятие в час было, я уже подсаживается, горло... Значит, смотрите, две поликлиники, они называются коммунальный заклад, центр первинной медико-санитарной допомоги. У нас и две. Одна находится на Днепропетровской, вторая это по вот эта, которая НКМЗ. То есть вот это желтого бар, цвета, так, которая. они все юрособы Потом три больницы. Первая больница Станкострой, вторая больница это тут с городе. И третья больница это та, которая Арджиникидзе. И две, два стоматологи, две стоматологических поликлиники. Вот тут на Юбилейной и одна в Старом городе. Итого 8 закладов, которые содержатся за счет городского бюджета. Все остальные, туберкулезные, неврологические, венерологические и так далее, это все областного подпорядкования Они не входят в финансирование городским бюджетом. Поняли, да? А мы сейчас да, сразу отграживаемся областной бюджет и э, спецфонд, так называемый, который здрав... департамента здравоохранения. Мы только сейчас говорим только о городской. Только коммунальный да, да. заклад. Потому что даже у этих восьми у этих закладов есть еще были расходы, которые связаны, ну, финансировались по другим статьям. Мы их не учитываем и вам не озвучиваем, потому что ну, мы видели, что они есть, но, честно говоря, сильно не разбирались. Потому что не было задачи и... Ну, вот вот такие вот цифры у нас мы посчитали, в принципе, посводили. Это цифры, если вам все видно хорошо, или попытаться как-то приблизить. Значит, что а мы тут видим? Тут основные статьи затрат просто осветил Сергей. Отдельно оплата працы, закупли для медикаментов до да послуг и оплата коммунальных послуг до да энергоносии. Вот эта вторая колоночка, это плановая, затверженная бюджетом сумма. А следующая колодочка ⁇ это то, что получилось по факту, На что получи, э, получилось из расходов. То есть фактически расход... Они, поэтому они разнятся. То есть планировали 141 миллион потратить. Это в миллион На 15 год, да. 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 Но получили финансирование меньше. Доходная часть бюджета, возможно, оказалась меньше. Поэтому практически по факту выплатили зарплаты только 126 миллионов. Поняли, да, что не было? Или выплатили это Защищенная статья, как она может быть? Вот такие а, нам данные вот Может Нет, тут как бы можно может, не, не путать. полный Был, штаб? был да, были, может, нет, были... ну это нет, момент, дело, ну, было, ну, по да. факту это выплаченная зарплата. Тут есть очень другой, очень интересный факт. Это оплата коммунальных послуг и... Э, энергоресурсов. Но с одной стороны, как бы хорошо то, что сэкономлено, да, существенно кажется сэкономлена да, цифра. Но э, по факту проверки, ну не проверки такого же просто даже не журналистского расследования, а у нас есть каждый из этих закладов э, они зарабатывают на арене. И зачастую были выявлены факты. Сейчас они будут еще до шлифовываться, может быть, передаваться даже в высшие стоящие органы, то, что коммунальные э, услуги этих арендодавцев оплачивались с нашего с вами городского бюджета, оплачивались с наших карманов. Это, я считаю, недопустимый факт над этим. А что ты мне в виду? А ну расскажи, что... Я знаю, что коммунальные заклады, все из них сдают в аренду некоторые помещения. Да, не все. А мы платим. И вот в этих, <с <с э, э, скажем, аптеки, буфеты там пользуются различного, особенно зимний период, элементарными ведро да. Но э, за это платят. Э, мы. Да. То есть у -у -у. зачастую. Они бюджет платит. Пользуются, по... они получают свой доход. Частники, да. Вот аптека, да. да? Частники да. пользуются. Нет, а мы, мы подозреваем, мы не уверены, что это так. Но мы подозреваем, да. так может быть, скорее всего. То есть, ну, потому что если можно да, смотреть. Да, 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 да. Ну, то есть дополнительные запросы. Да, и это наш следующий шаг будет, это вот как раз анализировать, потому что по, по э, практике наших коллег из Черниговской области э, очень много выявлялось.